Всем привет! Сегодня у нас очень интересная тема. Сегодня я вам расскажу про якобы уменьшающий талию пояс, который предназначен для тренировок по фитнесу. Я вам расскажу, как долго ждать ожидаемых результатов. Я носил данный пояс в течение года, на каждую тренировку не пропускала. Я не видела еще на YouTube обзоров данного пояса, кто носил бы так же долго и оставил свой отзыв. Вы, наверное, знаете, что в фитнесе очень ценится узкая талия, поэтому результат от данного пояса был мне крайне необходим и важен. Поэтому я не пожалела денег и купила на тот момент один из самых дорогих поясов, который был представлен на рынке. Данный пояс разработан известной спортсменкой Ксенией Шевелевой. На тот момент он стоил порядка 5000. При этом замечу, что китайские поясы примерно с таким же действием, они стоят порядка 2000. Вот так выглядит пояс. У меня была самая версия дорогая, Exocor Pro. В комплекте шли вот такие сверху еще 3 липучки. Но я ими не пользовалась, пользовалась все время только одной. Поэтому, в принципе, версия Pro и не нужна. Вот так вот он одевается. И еще фиксируется сверху вот дополнительными липучками. Вот таким образом. Достаточно неплохо выглядит. Итак, что я вам хочу рассказать про данный пояс. Я вам расскажу про все плюсы, минусы, а вы дальше для себя взвесите, есть ли необходимость у вас в данном поясе или нет. Как я уже сказала, что данный пояс мне необходим был на подготовке к соревнованиям. Кстати, мою очень интересную тренировку вы можете увидеть по ссылке выше. Там круговая тренировка на ягодицы. Очень крутая, посмотрите обязательно. Итак, что было заявлено об этом поясе на сайте Ксении Шевелевой, когда я его покупала? Первый момент. Пояс влияет на осанку. Естественно, нет. На осанку он никаким образом не влияет, потому что он фиксирует поясничный отдел позвоночника и никаким образом не фиксирует верхнюю часть позвоночника и, соответственно, не фиксирует никаким образом плечи, как это делают какие-то там ортопедические, может быть, пояса или другие средства, которые помогают выровнять осанку. Ввиду того, что фиксирует только поясничный отдел, соответственно, осанку исправить он не в состоянии. Это полнейший бред. Следующее. Помогает от вывалившегося живота. Ну, наверное, вы все понимаете, о чем я говорю. Демонстрировать я это не буду. Тоже нет, неправда. Могу сказать не только то, что он не помогает, но он скорее еще и вредит в этом плане, потому что когда вы носите пояс, мышцы живота у вас находятся постоянно в расслабленном состоянии, потому что нет никакого смысла их напрягать, ввиду того, что пояс и так удерживает ваш живот. Соответственно, мышцы долго находятся в расслабленном состоянии, они привыкают и, грубо говоря, начинают атрофироваться. Поэтому, когда вы снимаете пояс, эффект вываленного живота никуда не исчезает. Наоборот, могу сказать, если вы хотите избавиться от вываленного живота, тогда вам нужно постоянно держать прессы, мышцы живота в напряжении. Тогда мышцы привыкнут к данному состоянию, и эффект данный пропадет. Следующий момент, то что пояс служит отличным суппортом для поясницы. Да, это действительно так. Я это очень ощутила ввиду своих тяжелых тренировок. И в том числе, чтобы не навредить своему позвоночнику,
использую пояс, и пояс с этой функцией отлично справляется. При всем при этом он достаточно мягкий, и ни в верхней части, ни в нижней он не натирает. Следующий момент. Пояс помогает при тренировках сфокусироваться на нужных мышцах. Это действительно так как и любой пояс, предназначенный для тренировок, он выполняет данную функцию, он фиксирует данные мышцы и действительно помогает сфокусироваться на нужных. Но если у вас нет проблем с техникой в тренировках, то, в принципе, и пояс не нужен. Ну и самый главный вопрос, и, наверное, ответ на который вы уже ждете весь эфир, это сужает пояс талию или не сужает. Напоминаю, что данный пояс я носила на протяжении года на каждую тренировку. Барабанная дробь? Нет. Сужения талии не будет. Объясню почему. Все вы, наверное, видели фотографии до пояса использования и после. И визуально вам кажется, что действительно талия стала уже, но не верьте этим фотографиям, потому что все, кто тренирует плечи, спину, ягодицы, естественно, они начинают расти. И на фоне талии кажется, что именно такой силуэт, как вы и ожидаете, собственно. Поэтому это только визуально кажется на фоне раскачанных плеч, спины и ягодиц, что талия стала уже. Но если измерить объемы талии, то никаких изменений вы не увидите. Никакого сужения талии в моем случае не произошло, и вы можете такого результата не ждать. Это всего-навсего маркетинговый ход. Скажу такую интересную вещь, что когда на создателей данного пояса обрушился шквал негатива по поводу того, что было заявлено, что данный пояс влияет на уменьшение талии, данная информация с сайта, где продавался этот пояс, Ксении Шевелевой, эта информация исчезла. Но ввиду того, что данный пояс никаким образом и другие пояса тоже не повлияют на вашу талию. Что касается качества. Качество достаточно неплохое, как я уже сказала, что он мягкий, он не порвался, нет никаких дыр или еще чего-то. Единственный минус это в том, что после нескольких ручных стирок липучка расслабилась на поясе, и когда я сейчас тренируюсь, она зачастую сама расклеивается. Это, конечно же, неудобно. Не могу сказать, как работают в данном случае другие пояса, но конкретно у этого липучка, откровенно говоря, не очень. На сегодня у нас все. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте, пожалуйста. Подписывайтесь на мой инстаграм. Буду рада с вами пообщаться в комментариях. Всем удачи. Пока-пока.